Так, 1 октября. Отправляюсь в Москву сегодня. Сейчас еду на вокзал, а потом в поезд. И там оттуда поеду в Москву путешествовать. Так вот. Так у меня сегодня дома. Уезжаю вот так убрано. Ну, не убрано, но нормально. Все. В общем, все, поехал я. Второй этаж. Сидячие места. Прикольно. Тут комфортно. При посадке запросили только паспорт. По паспорту проверили все и сейчас отправляемся. Тут есть розетки.
Приехал, заселился. Номер оказался с ванной. Красота. Потихонечку вызвал такси, доехал, заселился в Мандарин, 4 звезды. Ну, в принципе, неплохой такой номер, хороший, телевизор большой, прикольненько, тепло. Пока ехал, заказал пиццу на время, с курьером связался, курьер довез пиццу, оставил тут, на ресепшене на мое имя оставили. Так что с ресепшеном позвонил, сказал, что я опаздываю, задерживаюсь, чтобы они меня бронь чуть продлили. Ну и курьера встретили. Так что вот сижу сейчас, кушаю, тепленькое, горячее. Все, идем плавать. Вот мы уже переоделись. Отправляемся. Классно, тепло, хорошо. Поплавал, попарился. Сейчас возвращаюсь в отель, забираю свои вещи и иду дальше гулять. Ну и телефон еще заряжу, если успею.
Так вот сейчас идем гуляем. В руках ракетка. В теннис там никто не играл. Аренда 200 рублей ракеток. Вернулся. Еду опять в лифте. Бегу заряжать телефон. Время 11 часов. 12 выселения. Решил чуть-чуть отдохнуть, посидеть. Да. Так что сижу, отдыхаю. Еще 5 километров идти. Не знаю, может быть, наверное, на такси поеду. Ну, пока просто гуляю, изучаю город. Мне нравится. Осень такая красивая в Москве сейчас. Класс. Может, плохо меня будет слышно, потому что через наушники разговариваю, а может, хорошо. Ну, тут вроде как тихо, поэтому слышно должно быть нормально. Так что вот сижу. Вот эта штучка спасает. Вентилятор портативный. Если прям жарко, включил его, охладился, красота. Утром сходил, поплавал, попарился. Так хорошо. Классно. Та-дам! Парящий мост. Зарядье. Я здесь. Детский магазин.
Время 19:40 примерно. 45, может. На вокзале. Жду поезд. Прикольненько. Классно. Только что посидел в Турандоте. Красивое место. Мне понравилось. Красивые кадры получились там. Ну и покормили вкусненько. Классно. Почти вернулся домой. Утренние процедуры, умывалка. И скоро буду дома.